Раз, два. Я уже отучилась сниматься. Что-то надо было говорить. Всем привет. С нами. Hello. Everybody. It's we are Double Trouble. TV. И мы очередной раз пробуем новый контент, образовательный на этот раз. И сегодня Таня будет учить меня корейскому. Не факт. Ну, хотя бы базовые вещи, чтобы... Чтоб что-то было. Опа, сарыни, юкируны. Я не знаю, что это. Шутка. 사랑해. 어허, 사랑한다고. 어허, 진짜 너무너무 사랑해. 어허, 감히! 또 도망치냐? 내가 사랑한다는데 왜 도망쳐? 사랑해. 사랑한다고. 야! Это уже моя вторая либо третья попытка выучить корейский. Я подумала, вторая или третья попытка выйти замуж. Даже первой не было. Так что мы сегодня начинаем, с базовых. Конечно, базовые это приветствие, да? Ну, я знаю. Аня. Это все дорама. По идее, изначально, хангыль, получается, алфавит. Нужно будет выучить Анжу самостоятельно. Алфавит мы отдельно уже письменно, наверное, выучим. Сегодня мы затронем больше разговорную, получается, часть, базовые фразы. Для того, чтобы Анжу смогла в январе хотя бы здороваться и сделать предложение своему диву, когда он выйдет. Значит, мы сегодня учим только два, а не три предложения. Приветствие, как меня зовут, и предложение выйти замуж. Так, начнем. Правильно, все, получается, идет разговорная речь. Это сокращенно получается. И есть официальная. Официально делится, когда ты не знаешь человека и просто, в обычной речи на «ё» в основном все, получается, заканчивается, «ё» нижнее. И есть официально именно, получается, деловая официальная речь, которая идет именно «мнеда». Типа, что там и «мнеда», типа, «нёшемника» и типа такого стандарта. Сегодня мы, как базовую, скорее, «ё», то, что когда с незнакомыми людьми, то, что ты общаешься в таком формате. Начнем с приветствия. 안녕하세요. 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 Это все корейские. Не х, а вот есть же якутская. 안녕하세요. Все. Я готова. 안녕하세요. 제 이름은 제 이름은 안젤리카입니다. 안젤리카입니다. 아니면 이예요. 안젤리카이에요. 안젤리카예요. 제 это мое. 이름은 имя 이예요. является. ё это окончание, и и это являться. Получается, дословно это переводится как мое имя является Анжелика. Типа такого. А по-нашему это, меня зовут Анжелика. В таком формате. И вы, получается, можете вместо Анжелика вставить свое имя. И у вас уже есть базовые просто, когда знакомитесь с кем-нибудь, получается, в Корее, просто базово представиться и приветствие и представление. Что очень важно. Дальше, стандартный, получается, идет это «Здравствуйте, меня зовут кто-то там». Можете сказать свой возраст, но в Корее идет другая система исчисления возраста, когда вам уже, получается, +1 почти что год. И год начинается, именно с начала года. То есть всем почти в начале года где-то исполняется какой-то определенный возраст. Вне зависимости от того, родился ли ты там в марте, родился ли там в сентябре, тебе одинаково в этом году, столько-то, столько-то. А я даже боюсь представить, сколько мне в Корее. Я, например, 94-го, получается, года, но у меня день рождения в сентябре. У нас сейчас в России мне 25 лет. Мне будет 26 в этом году. Получается, вы думаете так, мне сколько-то лет сейчас, но мне будет в этом году сколько-то лет, и плюс к этому возрасту свой 1 год добавляете. Корейский получается.
Уф, Так, давай подумай. Тебе в этом году сколько будет лет? я не хочу говорить. 24. 24? Хочу сказать 21, но 24. Ты 96-го, получается, года, да. Тебе будет 24 в этом году, значит 25 по корейским меркам. Хотя на самом деле мне сейчас 23. Мне тоже вот получается, пока 25, в этом году будет 26, по корейскому возрасту я уже ближе к 30-нику. Можно просто, если вам тяжело вот вычислять вот это вот получается, и вы в ступор можете просто встать, пока ты считаешь, сколько мне сейчас лет, мне сколько будет в этом году, плюс И еще чтобы 9. еще не чувствовать себя, типа, мне 25 по-корейски, типа, это же ужасно, до 2 года как бы становиться старше. Поэтому Можно просто сказать, я какого-то года рождения. так И начинаем, получается, это выражение. Вот я, например, 94-го года рождения. Чонын. Потом дальше год. Можно просто, можно сказать 1994, либо можно просто сокращенно 94. О, у тебя 96-й. Кучи. Куши. Юг. Нён. Нён. Сэнь. Сэм. И если разобрать это, получается, ку это у нас идет 9, шип это идет 10, 90, получается, производится из двух. Когда присоединяешь 9 и десятку, это 90 получается. И также вот с 20-кой, с 30-кой вот в таком вот формате. Кушип, юг. Юг это у нас, получается, идет шестерка. Если вы, например, как я, 94-го, то кушипса. Если 95-го, кушибол. И так далее, получается. Это уже нужно будет цифры дальше изучать. И получается вот кушип юг. Нён. Нён. Нён это? Нён это год. Например, у нас сейчас на дворе 2020 год. И чон, и щибнён. Типа такого просто. Цифру и нён говоришь, это уже год. Кушиб юг нён сэнь. Сэнь это рождение. Сэнь чука. Да, сэнь это рождение, иль это типа дата. Сэнь и её. Ею. И у нас опять вставка вот как, Является. Да, являться. Типа я являюсь 96-го года рождения. Тогда чонын кушип юк нён сэнь ею. И дальше можно уже, получается, я откуда-то. Я из России, например, либо какие-то базовые фразы, слова, предложения, которые вы сами хотите. Знакомые. Да, при знакомстве с людьми. Например, можно сказать, типа, я из России. Россия. Рошия. Россия. Сарам. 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 Сарам и ее. И тоже является. Рошия это, как уже мы знаем, это Россия. Сарам это человек. Уже больно. Апельсинчик, спасибо. В это время узнала то, что анжу это закуска. Панчан к алкоголю, да? Это типа еда к алкашке. Лучше тогда Анжель на французский лад. Анжель. Bonjour, je m'appelle Angèle. Comment ça va? Ça va très bien. Et toi? Получается, мы прошли приветствие, имя. Можешь спросить имя другого человека. Дальше год рождения. Как возраст, как год рождения, чтобы не считать. И можешь спросить, сколько вам лет, типа такого. А как говорить то, что я не говорю по-корейски, потому что у меня было много случаев, когда меня обвиняли, то, что я притворяюсь иностранкой. Честно скажу, лучше на корейском вообще не говорить. Да, просто... Просто I don't speak Korean, I'm sorry. И Типа, просто один однажды меня мужики, ну ладно, мужчина обвинил, то, что я не говорю по-корейски, уже очень много говорил, я стояла такая... А потом он понял, когда он, походу, оскорбил меня или как-то, я не поняла тогда, 9, да, окей, 9, я не знаю, меня до сих пор тревожит, до сих пор гложет, что же он такого сказал. Вообще ужасно было. Он, походу, меня оскорбил. Не, я сразу на русский был. Типа,
произношение хорошее. Но на всякий случай пристакуемся. Так, а как сказать то, что я потолстела? Саль? Ага. Часою. Часы. А, и вот главное, сколько стоит Ольмаю. альмае. Мгм. Потому что бывают случаи, когда бабушки не знают, не понимают. Честно скажу, если вы спросите Ольмаю, вам ответят На на корейском. корейском. Может, на пальцах? И этот... Как пройти, если я тоже на корейском спрошу, они тоже на корейском ответят, да? Да, шанс того, особенно с нашей внешностью. Кстати, можно 몰라요. Не знаю. А, бурляю. Бурляю. 몰라요. 저 몰라요. 몰라요. Типа, тогда отстанут. Знаете, какой самый действенный способ? Когда к тебе подходят, и ты, получается, с друзьями ходишь. Я поворачивалась к подруге, и, короче, на якутском, на русском, типа, меня тухарадина. Ну, если, да, они поймут то, что ты иностранка, и ты хотя бы стараешься, то у них немного такого умиления пойдет же. Типа, типа. Ну, по сути, представьте тоже, какой человек, который не говорит на нашем языке, пытается на нашем языке говорить. Это же мило! Ты видишь, что человек старается? выделил время, Да. он постарался, там, какие-то слова, ну, выучил, фразы какие-то выучил, ну, как бы, хотя бы за старание уже... Да, это уже мило, это уже симпатия же просыпается к этому человеку, девочки. Первый шаг сделанный. Я надеюсь, что вы тоже выучили со мной базовые фразы, и надеюсь, что вам это Понравилось. Понравилось, Если вы понадобится. хотите еще что-нибудь узнать, возможно, какие-то Вопрос. можете предлагать следующие уроки. в комментариях. Спасибо за просмотр и камсамнида! Bye-bye.